Рад вас приветствовать в конференц-зале футбольного клуба Звезда Зирка Кропивницкий. Э, недавно наша команда добыла первую победу в чемпионате Лига Париматч. Мы уверены, что это далеко не последняя наша победа. И э, все-таки мы э, хотим представить в первую очередь новичков, благодаря которым эта победа была добыта. Футбольный клуб активно поработал на трансферном рынке, в, именно в конце трансферного окна. И я хочу сначала представить участников пресс-конференции. Максим Станиславович Березкин, президент футбольного клуба «Зирка». И спортивный... Директор футбольного клуба Зирка Виктор Гаврилович догадаева. Я думаю, небольшое слово, как всегда, по традиции Максим Санславич вам. Как э, э, недавно я обещал, что обязательно новички э, клуба будут представлены. Сегодня вот мы имеем возможность с ними поближе познакомиться. Я думаю, что наверное не нужно мне что-то много говорить. Лучше вы позадаете вопросы. Мне, Виктор Гавриловичу, ребятам, я думаю, что так будет, такой формат будет лучше. Лучший бомбардир первой лиги прошлого года. Лучший футболист первой лиги прошлого года. Артем Фаворов. Держи, держи. Наш аргентинский миллионер Федерико Перейро. На футболке номер 16. Джонатан Моя, футболист. И наши два испанских приобретения. Айтор. Ну и чего скрывать. Все-таки самое знаменитое наше приобретение. Мощность и Масборка. очень серьезная задача, и самое главное отходится от общественности футбольной, от журналистов четко понимать, что после определенных событий футбольный клуб «Звезда» он, в общем-то, знаете, выбрал вектор развития европейского футбола. Это не громкие слова, вы сами видите, те действия, которые начинаются делать в клубе. Это структурные изменения, это вектор, знаете, в общем-то, не просто меняется первая команда, а первая команда, вы сами прекрасно поймаете, она должна меняться, это локомотив. Все достижения клуба сверяются по первой команде. Но формируется вторая команда, формируется третья команда, это молодые ребята, 21 год, 19-летние, Меняется направление работы академии. То есть, знаете, можно легко сказать, что давайте, в общем-то, мы поменяем вектор развития клуба. Но вот как раз, знаете, что, в общем-то, меняться будет в клубе. В первую очередь это философия. Это футбол, который должен приносить радость болельщикам в первую очередь. Это футбол, который должен давать результат. Это футбол, который должен готовить футболистов определенного уровня, который будет легендами. Кропивницка края, но самое главное, те люди, которые будут востребованы и в сборных командах, и, естественно, в клубах э, определенно высокого уровня. Вот все задачи, которые были поставлены перед, как раз э, перед клубом, они пошагово начинают реш, э, решаться. Максим Станиславович пообещал, что будет хорошее приобретение. И он сдержал свое слово, потому что вы сами уже видели, в первой игре изменилось качество игры, стиль игры команды. Пытаемся сейчас, знаете, поставить футбол, естественно, во главе с тренерским штабом, значит, поставить футбол, который будет, знаете, он такой рациональный, с контролем мяча, где, в общем-то, быстро будем проходить центр поля, и самое главное, в общем-то, будем завершать эти все моменты, которые, в принципе, наигрываются в тренировочном процессе. Ну и самое главное, я хочу сказать у вот видите, уже фамилии, которые на слуху, продвинутые фамилии, молодые перспективные украинские ребята попали в команду. Я вам хочу еще сообщи, одно сообщение сказать. Значит, недалеко вчера остались выборы капитана команды. И сегодня Федерико Перейро является уже полноправным капитаном команды. И в следующем матче он уже будет выводить команду, в общем-то, в качестве капитана. И плюс наши ребята, там уже вице-капитаны, создан тренерский совет. И хочу сказать, знаете, идут системные процессы. Поэтому у меня просьба, в общем-то, к общественности, особенно к болельщикам, которые ждут результата, условно, сегодня, мы будем биться в каждой игре, писать историю футбольного клуба. Но наберитесь терпения, Поверьте, если президент сказал, он выдерживает свои слова. И команда сегодня оказалась в премьер-лиге. И я даже не сомневаюсь, что мы все вместе, сидящие футболисты, вся структура футбольного клуба, руководство футбольного клуба, но самое главное, общественность футбольная Кропивницкого, мы добьемся того, что команда будет играть в Лиге Европы. Для меня это не ново. Работая последнее место, мы так решили эту задачу. И я просто уверен, что мы приложим все силы. Но давайте все это делать на позитив. Я не знаю, к кому не едут иностранцы. Вот вы видите, ребята, ребята сидят сейчас здесь в футболке, в футболках Зирки, поэтому, наверное, и хотят, и едут. Просто нужно как-то правильным образом это, это это все организовывать. И я, ну, на самом деле, я хочу поприветствовать не только иностранцев, хочу Артема поприветствовать. У него у него украинский паспорт, да, но от этого он, он не, не, не есть менее значимое приобретение. А наоборот, это ну, мы, мы считаем, что за молодыми игроками украинскими игроками будущее и зирки и вообще украинского футбола в целом по поводу по поводу ребят ну, велась работа и тренерским штабом Виктор Гаврилович Дарио последние там две-три недели занимались усилением команды можно ну, можно сказать, что в принципе все все руководство футбольного клуба Зирка было задействовано в процессе э, укрепления команды. Вот так я думаю будет справедливо сказать. Переводи сразу. Я думаю, если они мне будут помогать, у нас будет хорошее общение внутри вестибюля.

Будем все, будем все солидарны, будем друг другу помогать и, и будем идти на уступки, чтобы у нас сложились между нами очень хорошие отношения. Ну, смотрите, работа работа это ведется. Я на прошлой пресс-конференции я говорил о том, что сейчас вот совместно с руководством города я я ищу в лице их, ну, скажем так, некую поддержку в виде идей, да и возможных предложений, где можно для футбольного клуба сделать базу. Потому что, ну, на самом деле все-таки сложно и неправильно в чистом поле начинать сейчас с нуля строительство вот спортивной базы, поэтому работа работа эта ведется и я надеюсь, что в в самое ближайшее время ситуация разрешится, вот. А по поводу того, что Ю-21 и Ю-19 играют сейчас в Кривом Рогу, но вот в самое ближайшее время мы игры будем проводить на вновь открывшемся в, в Долинке стадионе. Это все-таки, это, во-первых, это Кировоградская область, это, это уже лучше, да, что все-таки Кировоградский футбол будет, будут играть в Кировоградской области, пусть, пусть и не в Кировограде, да, но в области. И, ну, я думаю, что это станет вот таким первым шагом в, в, в развитии в тренировочных и инфраструктурных возможностей ЗИР. Положит чума. То есть он получается, ну сколько там, три или четыре... Ну да, и раньше допилка. Ну да, и раньше допилка. То есть вот три человека это те, которые ушли из команды на сегодняшний Они сами приняли такое решение ну скажем, скажем так это это было обоюдно, да это было обоюдно если в ситуации с допилкой это он попросил потому что он ехал за рубеж ну ему ему это показалось более более интересно чем чем оставаться здесь по чумаку и по гаврише да это это было обоюдное обоюдное решение знаете, вот постоянно звучат эти вопросы по поводу, какие задачи. Задачи стоят побеждать в максимально возможном количестве матчей. То есть не терять очки там, где можно их не терять, и добывать очки там, где можно их добывать. Вот, вот, вот так звучит задача. Никаких других задач на сегодняшний момент для клуба не озвучивается. Ну, смотрите, я я считаю не принципиально там как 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 непосредственно этот процесс происходил. Я на я, например, в это время был в раздевалке, но я я я в процессе голосования не участвовал, да. То есть я я считаю, что была абсолютно правильная система применена, когда часть вот тренерского не тренерского, а как бы совета клуба, да, часть назначалась тренерским штабом, а часть ребят ну, избиралась

Constantemente en ataque y en posesión de pelota. Creo que sabía lo que tenía que hacer, cómo ganarlo. Se entregó al completo en el partido, con mucha intensidad, atacando por las bandas, con tranquilidad, esperando que llegara ese gol que nos diera el triunfo. Y después sobrevivimos el triunfo. Supimos defendernos no en dos o tres situaciones que el Carpatio nos atacó. Creo que, el ambiente, Creo que el ambiente de la gente lo notó: de que el circa estaba haciendo un buen partido y animaba y a que consigamos esa victoria que todos estábamos esperando y regalarle una alegría

Okay. Ну, Но, во во-первых, же сейчас уже все, как бы трансферное окно закрылось. Э, ну и, и в принципе я на, я на сегодняшний момент, ну это, наверное, не меня надо спрашивать, это надо спрашивать в первую очередь тренерский штаб, хотят ли они. Но я думаю, что на сегодняшний момент все, удов, все удовлетворены тем пополнением, которое есть, поэтому ну, больше, больше никаких приобретений не планируется. Когда были озвучены задачи, когда началась перестройка, реальная перестройка, многие захотели участникам быть этого проекта. Да. А, не скрываем, да тренеры, допустим, хотели и, в принципе, побольше, допустим, иностранных футболистов, но мы когда обсудили с президентом клуба, то сошли на том, что должен быть баланс да, футболистов иностранных, футболистов наших. И в данном случае, смотрите, да, у нас ряд футболистов высокого уровня, не попали иностранные футболисты, не попали в обойму, хотя были и на сборах, но, знаете, будем говорить, знаете, вот еще очень хороший момент, отдать должность, что ребята, никто мы когда говорим о переговорах, вот был разговор, приедьте на сборы в Харьков на базе металлиста, проявите и покажите себя. И вот это лучшие люди, которые в приехали, которые протрудились. Мы сыграли три контрольных матча там. Ну, а дальше то, что касалось вот еще технологии переговора, вы знаете, все было ну, достаточно открыто и самое главное, достаточно нормально, потому что эти люди хотели играть в команде. Это действительно реально. Незирая на ряд предложений, которые были намного много финансовом плане, может быть и более выгодные, но вот люди пришли конкретно под главного тренера, под идею президента, вот все наши, будем говорить, мысли создать хороший клуб высокого уровня. Поэтому в этом плане я хочу сказать, действительно, вот сидят люди и примерно ну, каждая фамилия, это уже частичка истории, в общем-то, футбола европейского. Они сегодня находятся в нашем клубе и хотят писать вот историю футбола уже Крапивницкая, историю футбола команды «Звезда». Поэтому, знаете, все шло нормально и на профессиональном уровне, и каких-то моментов не было. Таких сбивающих факторов особо не было. Но, Но еще он, помимо он, иностранных специалистов, у нас футболистов, у нас еще группа была и наших отечественных футболистов. Причем достаточно высокого уровня, тоже была определенная сито. И в конечном итоге сошлись на том, кто поведет дальше команду, я имею в виду достижению результатов. Это как раз те футболисты, которые сейчас сидят здесь, и ряд молодых футболистов, которые должны усилить и в перспективе с большим потенциалом, и в перспективе создать вот эту конкуренцию как раз внутри состава. И то, что сказал Максим Станиславович, по большому счету все укомплектовано, а дальше будет точечно тех, кто реально может усилить, тех, кто реально, в общем-то, может приносить команде -то результат.